Приветствую вас на канале Киев Полланд И я начинаю цикл видео из нашего отпуска из Турции В этом году это Кемер Я сделаю обзор гостиницы, отеля Эмельда Сан Клаб На фоне гор Мы в Кемере Вот, такой пляж, море Контент будет, обещаю, потому что, ну, как бы мы постарались все, причем и родители, и я. В общем, мы подыгрывали как могли. Поэтому я понимаю, что будет хейт. Вот. Я это понимаю, но постарайтесь так воспринимать многие вещи с шуткой. Не было скучно, как некоторые пишут, что скучно, скучновато. Поэтому мы сделали, чтобы скучно не было. Вот. Также я я планирую подарить два подарка, два, две посылки по Польше. Я живу в Польше, поэтому я по Польше своим зрителям делаю подарки. Первый подарок будет зрителю или зрительнице, которая угадает, которая который будет максимально приближенный к весу моего чемодана. Потому что мы все угадывали, Валера, все. В общем, сколько ж будет вес моего чемодана. И я там сказала, в общем, что первый, кто угадает вес, сколько весит мой чемодан, получит и подарок от меня. Естественно, по Польше напоминаю. И второй подарок будет за самый лучший комментарий. Вот. Выберем родители, и мы тоже. Поэтому иногда мы, конечно, ну, утрировали. Поэтому не обижайтесь, не судите строго Мы для вас тоже старались, чтобы не было скучно И также, пожалуйста, услышьте этот шум моря Я хочу, чтобы каждый из вас Если у вас есть какие-то мечты Мечты об отпуске, о море, о тишине о, о мирном небе над головой, которое есть здесь Пожалуйста, загадайте Я хочу, чтобы это сбылось Такие места, это места силы Такие вот, это горы Я на, сейчас на них смотрю это горы, это море, это лес, это деревья, цветы, могущественные, понимаете? Это природа, это то, что мы можем вот эту энергию взять. Поэтому я вам немножко посылаю, немножко проспойлерю, ну как бы, то есть забегу вперед. Шок был, как нас встретили. Оставлю несколько лайфхаков хороших. Кто будет ехать в Турцию, оставлю вам. А, также а, будет обзор гостиницы. Обзор этого отеля будет. А, немножко может быть сравнение с тем предыдущим, тоже у меня на канале есть. Моя, мое ночное рандеву с турком. Вот. Ну и понятно, что родители. Вот. А также, даже, ребята, я нашла здесь, э, в гостинице, я нашла место с камином. И рубрику у «Камина» одну из я сниму здесь, с этого места. Поэтому я приглашаю к просмотру. Ребята, вы слышите? Доброе утро. С Эмельда Сан-Клуб, дай бог память. В общем, я проснулась несколько раз от пения птиц. Их так слышно. Такое ощущение, что мы где-то в джунглях живем. Серьезно. У потом я уснула, потом у меня даже сон снился. В общем, боже, ну тут мы хотя бы отдохнем, потому что родители отдельно, мы отдельно. Вот. Номера, конечно, ну, слыш слышимые, да, но э потом вам покажу, как это все выглядит. Еще раз доброе утро, ребята, с, с этой зеленой гостиницы с белыми бунгало, как это выглядит. внизу наш номер и наверху второй номер. Э, почему наверху у родителей? У родителей там одна кровать, а у нас две отдельные. Но я потом вас сниму, потому что я сейчас еще пока... Э, вот это наш, получается. Мы здесь, родители здесь. Вот. Я иду на ресепшн. Э, вот эти птицы меня будили. Боже, как они с утра щебечут. Это вообще... Посмотрите какая территория хроменная Деревья. Боже, я тут потеряюсь. В этой флоре и фауне. А, какие деревья, мамочки. Все. Шок, вот номера вот такие, видите? Вот как бунгало, да. Нас бунгала поселили. И здесь вот красные дорожки такие, на которых ездят вот эти подвозки. Вот здесь, смотрите, тоже. А вон гамак во дворе прям. Блин, тут и медитировать, я вам говорю. Вау. Людей мало еще, слава богу, я так люблю. делают ребята я сейчас вот так вот чтобы было вам видней вон стол для игры дать во дворах это мы все потом зайдем вон маки во дворах а хорошо что мы отдельно родители. Боже, просто. Так, мне надо Я на ресепшен. Потому что... Потому что... Давайте посмотрим. Ресторан там, ресепшен влево. Да, ресепшен там показывает, видите, туда. Я сейчас иду к туроператору навстречу. И до 10 завтрака у туроператора 9.30. Ну, надо было раньше вставать. Я просто, знаете, после поездки. Как-то так. Просыпалась, конечно. Птички будили. Боже, какие деревья здесь. Хоть бы хмыла трава. Подойдите, что Вау, ничего себе. Смотрите, я здесь. Где а, ресепшн? Ого, еще так далеко. Куда мне идти? Боже, вот видите, что роботе тут? Сколько здесь всего? Мамочки. Я здесь. Вон там теннисный корт. Хабах я уже потеряла. Где ресепшн? На завтрак я, естественно, не успела, поэтому я себе тут по территории гостиницы можно кофе сделать, когда хочешь. Я себе лишь бы кофейку, знаете, я и так завтракаю поздно дома, поэтому нормально. Потом поем. В общем, очень хороший этот представитель от Анекс По нашему была только так турок, но жил в Донецкой области всю жизнь, родился, представляете? В общем, познакомилась уже с Дилой, трендилой. Вот у папы свое кофе. Это у нас ресепшн. Тут есть эм, как это называется, папа, фонтаны, да? да. А мы с тобой сейчас на кофейку ты пивка. С утра. Да? Да, <laughs> Ого, яка алюстра. Я, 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 но... я, Ш... я думаю, нужно да, а, а, можно шампанское супер, Ничего себе. Да, мы вчера напили шампанского уже. Да. Глянь, алюстра красиво, здорово. Тут папа дуже висока гора в Кемері Є кемер славиться горами дуже сильно. Ось от мені розказав Такі папа. красиві, а вони що я сюди можна туди піднятися, можна на гору. Боїш гори не поїде. Понятно. Тут Красиво. є. Значить, мені тут розказали, щодо. тут є е, Ніколая Чудотворця. Мощі дійсно те, що мама казала, можна поїхати в центр Анталії, можна теж поїхати зробити екскурсію. Є тут різні. Е, Рибку половити теж можна поїхати. Ну, в общем, все вони організовують. Як тобі цей готель, папа? Ну я ще не розібрався. Ш... Да, велика. Я, я, спа. я, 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 Дай, я знаю, сюди десь Я А де ти де спа? Я кругами ходив. Кругами ходити. Але ціни не хороші. Ми в прошлом году я мамі покупав там. Кого? Масаж. А, а. Это да? Да, да, пришла. А. Uh -huh. Кажи, вам повторить. Ну, шо, шо, я буду отказываться. <laughs> да, но, ты но... не будешь отказываться, конечно. No, ну, неудобно человеку no, да, но, конечно, но... конечно, я кофику. Но она холодная. Uh -huh. Дело в том, что по истории, я не знаю, как тебе сказать. А, а думаешь, Мощи тут Николая... тоже номера? А нет, тут, наверное, офис у них. Отцы, люди. Ну, да, да, все. тут, видать, эти сотрудники работают, вот тут вот, на первом, на таком вот. Святой Николай здесь жил, э, умер, и святые мощи здесь были, но их в каком то году Украли, он мне рассказывал, он мне все рассказывал, я с ним балакала. Бандиты отвезли, они летали да. здесь, может, там чуть-чуть чего-то осталось, может... Да, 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 выкрали, выкрали, Бираты. он мне рассказывал, да. Бираты. Приехали, він розказав, що вкрали. Да. Можна не їхати вже на, этот, на екскурсію, він вже все розказав. Ні, там класно, там церква, там посвятити крестик можна. Там красиво, бо він показував трошки відео кусочок, там дуже красиво. Так що я мамі скажу, можемо і поїдемо. А, ні? Ну Він нічого не розказував квадроцикли, але я бачила такі байсикли, є. Ну, але я просто воду була. Мне уже интересно. Не, Не, ну раз было, хватит. Глянь, да сколько всего, мамочки, да сколько баров, папа, пул бар. Біч бар, элит бар, искель бар. Хай Бог милує. Да, бочки. Вот пивбар. Бачите? Ну, закрыто. закрыто утром, что Как красота. Боже, тут столько фоток можно поработать. А там море. Я от птички разбудили сегодня, знаешь, сколько раз? Было ощущение, что я в каком то, в -то джунглях <coughs> просыпаюсь. Это вообще, это шок. Тут надо где-то вот таксиста, а там не тут, где люди, а там, где номера. И медитации свои поработать. Вы что? Какая красота. А еще один бассейн, да? Вот еще один бар. Мама моя дорогая, який здоровый. Виктория, спасибо тебе за совет, конечно. Вот это подсказка. Бассейн, а там море. Ну ми, звісно, на море, на море потім підемо. Ай, добре. Папа, вода тепла, чи така прохладна? Mm -hmm. Може бути. Вот mm -hmm. і в нас такий О, дерево, глянь, де бансай вирос, красивий. Боже. Вот, детский клуб. Є места, дивіться, мало людей, я так люблю. Але ніхто ще не купається, вода ще прохладна. Может в теньку сядем, чи что? Пепельница есть убив он курить. Вот море. Этот маль... представитель анекстура сказал, что театр будет. Ага. Да, тут тоже театр, дивиться. Мамочки. Сказал, что вот Кемер единственный де этих горы. У них даже есть в горы экскурсия. подавить Я хочу так это уже из ракушек, из ракушек. Висят вот такие вот, папа, я люстры на люстры. Такие красивые дуже дзвоночки. Я шоки. Как красота. Мне нравится, что у них вот это вот, бачишь, у нас возле номера тоже. Класс. О, гляньте. Так, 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 так. Вау! Маню жив. Та типа йоги. 10-15. Угу. О, 11-15 е, акваэробіка. Оце так пахне. Це як жосміч, чи що. Ой, пахне, так? Да? Ой, ну, ілюші буде, бо він дуже хвалив прошлий готель, що там багато кажуть... О, даже во... О, Та все. Ага, вот тут навіть выходить не треба, гляньте, все тут продається. Але я і так вийду. Вот тут дороже. Сказав. І там сказав, О, які там. Але тут дуже красиво внутри. Дуже, ребята, все. Ну і що, що буде дороже, если буде щось оригінальне. Нічого страшного, що дороже. Вон золото, серебро. Вот гора, вау. Розписання. Ага. 7 до 10. ага. А нет, люди заходять. А, есть латы брекфест. Это можно зайти. Зайда? Зайдем? Не хочу, конечно. Пошли. Думаешь, ну, что... Боже, работа постоянно. 0-0-30 до 2 часов. Угу. Прочитай на английском. Нет? Нет. Элит бар. Та работа я практически круглосуточно. Mm -hmm. Да. Заходим, попьем кофе. Ищи до 11 какой-то поздний завтрак поэтому тоже можно завтракать я взяла омлет вот, яйцо и омлет папа нам чайку а турецкий настоящий угу, Видите, как красота залами готовить дужа Не знаете что нравится еда абсолютно не соленая вот яйцо вот есть соль, перец, пожалуйста, берите, солите. То есть, если кто-то на диете или не может. Ребята, после турецкого чая даже не, ну, бодрит больше, чем от кофе. Вот здесь прям настоящий чай турецкий. Вот смотрите, липа. Это кто любит такие вот разные чаи, травы. Идем. Ну, вот грибочки. Бачите, я эти грибочки нашла. Это поздний завтрак. Тут что-то оставили, конечно, перекусить. Люди тоже кушается. Глянь, там теннис. Мама идёт. А чё ты, Илюш? Мама, надо было Илюшу Физмены. взять. А Илюшу чё ты не взяла? Илюшу. Я стукала во сне, я ж не знаю, где он был. Я стукала в двери, не знаю, где он был. Покажи голубятню. Ага, голубя... Бу точно Емельда Сан Клаб Глянь, видать там буде зараз э, скільки градусов, да. сьогодні 3 мая, 11.19 по турецькому времени. Ні, 11-19 раніше. 26. 26 градусов тепла. Нормально, не жарко, хорошо. Боже, які дерева тут. Вон яке дерево. Дивись, папа. А от голуби, так, дійсно, Любов і голуби. Это красота, мам. Боже. Тут такая оливка чешу. Видите? Я тут укаживают за зеленью, ты шо? Вот я с утра встаю, иду, сажусь на травычку, делаю медитацию и потом начинаю день, правильно? Правильно. Гамаки, везде, папа, гамаки. А зеркало у нас есть? Я не видела, покажи мне. Глянь ребята. Там караси. Караси плавают? Да. Туда? Почему? Все пока там, а потом туда. Вот. Ну, я снимаю, потому что, папа, может люди будут Шукати готель, як виглядає. От, їду ще поки не зняла, я вам все зніму. Ми тут неділю, 6 днів. Красота. вона на mm -hmm. гора, гора. гара. Mm -hmm. Вау, покаже, у нас в горшочках вирощують, а тут ціле дерево. Ну так. Да. Вотарка. Ви чуєте, як, е, як тут птички співають. Це просто тут, я не знаю, вони їм рай тут в цьому отелі. А тут у них розсадою займаються. От видно, бачите? висаджують, видать, їхні, їхні, а потім пересаджують. Ось таку мінімум тепличку зробили для... Бачите? І вони потім це все пересаджують. Ну я в шокі. Бачите, пальми, вони спочатку самі вирощують. От тепличка. Да. сам я потом рассаживаюсь. Ну это же вообще красотень. Ай, офигеть. Теннисные корты тут. Папа туда пришел. Ну хорошо. Дуже велика территория. Ну и хорошо будем ходить, чтобы ну, то, что мы ему не залеживалось у нас потом на животах. Папа, Да шо? Давай шо. Пап, ты уже не туда пошел. Ты уже не туда пошел, пап. Ну ладно. Я как раз вам сниму. Сниму вам. Красоту. Красота И пальма, и пальма. вау. Ляньте. И я иду. Вау. А тут роза, у мами була така роза у вас лазовий. Саминай. Це ж роза мамина, як у, у вас лазовий таке дерево було. Трансформатор не був. А, ось я тобі рибку. Рибок покажеш, Вот наша, так. Да. Наша, наші номера. Батьки наверху, ми внизу. Да? Ілюха, спихі, 2-2-1 у нас на Так. Папа уже в аптеке был, его попросили купить. Тут друг попросил купить. Это наш дворик, вот мы заходим. Мало людей, и я дуже этому рада. Просто, несказанно, рада, потому май еще... Красота. Куда меня папа забрал? Вот. Кто хочет обзор на гостиницу, пожалуйста. Иду, иду, иду. Иду, папа, иду, иду, иду. О, кишка, да. Мне снылась наша кошечка. Ух ты. Сом. Это сом, да? Хе -хе, кишка. Ага. Класс. Молодцы, конечно, вон и вообще. Лили, Лили, -ли. утро, три. А вон еще будут, Боже, так, как красота! Да. Закрытие было. Класс. О -о -о -о. Да, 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 да. <laughs> Класс, ребята, конечно. А Лили как на тебе? Так, ну я с мы приехать, тут в... каждое дерево можно показать, рассказать, давить, какие разные, разные. Боже, а что это? Я первый раз такую дерево вижу. Дивись, папа, как пушок на. дивись. Как да. як как наче вата сахарная, вата, наче будто висит да, на. Что это такое? Как mm. сахарная. А да, как сахарная висит. Хлеб не <laughs> Хліб. Попробуем. <laughs> я сейчас хочу сделать фотографию. Котов, конечно, тут. Ну, это в Турции везде. Дуже люблять. ее. Куда ты в воду? Ты! Ля-ля-ля, воду папа. А, хоче прыгнуть, дивись. Хочет сюда прыгнуть. А ну, а ну. Допрыгну. вода. Воду пьет. Что там наша девочка? Вона мне снилась. Переживаю за нее. что она нас не дождалась, считай. Я пью. Нормально. Нормально, да, по. А ну я підійду до цього дерева. Що це за дерево? Нарциси, дивіться. О, поляки. Папа, вата. Я перший раз таке бачу, що це за дерево. Пап, це не колючки, це вата. Вата, реально, ну як це таке може бути. Реально вата висить. Ось тут ближче може буде видно. Я понял, вата. Вата, как тучи. За тучи. Что это за дерево? Вот, попадало. Вата. Значит. Оно выглядит как тучи. Как одуванчик. Папа, как садуванчика. Вата. Обалдеть. Все, пішли додому. Он гамак, стол можна сісти, пограти, допустимо, настольну гру. Хто там? Карти, шахмати, монополісти там разні ігри. Отак От сісти в тіньочок і можна погратися. Красиво. Вау. О, а це наш балкон. Да. Точно. Це батьки видають балкон, бо вони сверху. Тут сусіди, ну або не виходять. Вс таке гарненне, гарнене. Іли нема лента який у нас срать сейчас. сейчас трошки надо